Всем приветик! Сегодня у нас 6 ноября. На улице у нас пуржит. Идем в сторону кардиологии. Попробую вам заснять погоду. У нас просто окна в другую сторону выходят, и они замороженные все. Вот наша процедурка. Столовая. Это я вам показала, что сегодня дадут. Надеюсь, вы увидели. Видите, что на потолке? Текет все. Крышу не хотят делать. Заведующая. Кардиологическое отделение. Сейчас до окошка дойду. Может быть, засниму пургу. Тоже крыша текет. Ванная комната. Тут ремонт идет лифта. Я просто еще не знаю. Цветочки здесь такие красивые. Может, навряд ли вы видите, как задувает. Ну, пуржит. Аж трясется эта штука. Кардиологическое отделение тут. Ну, дальше не пойдем, потому что нас прогонят. Кто-то на лифте едет. По возможности пользуйтесь лестницей. А не что-то, что у человека со сердце больное. Вот такая больничка. Говорят, что чинить и ремонтировать будут никогда. Потому что прежде чем ремонтировать 7-й этаж, надо сделать крышу. А денег нету. Они обеднели. Вот так воркутинцы живут. Вот. Вот такие вот палаты у нас в кардиологии. Кабинет ЭКГ. Завтра у меня начнутся процедуры. Вот. Завтра буду бегать, сдавать. Очень много УЗИ назначили. Много чего. Сюда к нам еще, тут получается и не только спецтерапия, тут еще пульмонология. Вот.
То есть всех совместили сюда. Много окон заморожено, что не могу показать. Если сейчас будет видно, здесь покажу. Вон цветочки какие у нас. Чуть-чуть видно. У нас начинается метель или пурга. Вчера тоже начиналось, потом прекратилось. Ну, говорят, на улице тепло. Наш режим дня. А это мое отделение спецтерапия. Не знаю, зачем нас сюда положили с высоким давлением. Но будем надеяться, что помогут. Всем хорошего дня, прекрасного настроения, крепкого здоровья. Пока.